Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, мои дорогие. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале, на Дзене, на Ютубе, на ТикТоке. Вуаля, на сцену выходит зеленая змеечка, розовая и фиолетовая змеечка. И смотрим карта дня. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Давайте посмотрим, что тут нам предсказание какое на сегодняшний день. Возьму по одной карте оракула шаманского, моего любимого, и остальные затмения мир возьмем. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит, что нужно знать здесь и сейчас и сегодня. Такс. И смотрим. Фиолетовая у вас сюда. Зелененькая на первое место выходит. И смотрим, что гремит, что стучит, что на пороге стоит, что нужно нам знать здесь и сейчас. Солнце. Какое-то солнце у вас нарисуется на пороге. Кто-то тебя солнцем считает. О, солнце с перекладом. Ожидание. Сидит какая-то девица-красавица. Типа делала когда-то переклад на вас. Или, ну мы сегодня спрашиваем, да? Явится кто-то с яйцами какими-то, с подкладом или перекладом, мои дорогие. Давно ждала, как будто, знаете, ждала сегодняшнего дня именно прям. Тот, кто считает себя солнцем. Угу. Переклад на что будет делать? Какая-то биомасса опять. Что за биомасса? Тут кто-то тут солнце считает себя великим, солнцем считает себя. Сука, то не это. Санта-Муэрте, то не само солнце. Предупреждение будет переклад или подклад, или еще что-то будут делать. Что ты хочешь сделать? Крадник. На что? На ваши знания. У женщины сумасшествие сейчас идет. Очень хочется сделать переклад своего сумасшествия. Какая-то женщина очень нервная. Да? Очень нервная женщина. Женщина молодая, может быть, или у вас разница с ней в возрасте. Очень хочется сделать переклад. Крышу ей рвет. Она неоднократно делала вам подклады, переклады. Здесь друг под друга человек, который младше вас по возрасту или у вас разница в возрасте. Можете и вы быть младше ее. Здесь человеку многократно прилетало по башке за начитки. Начитки на голову, замороки, оморочки. Здесь сейчас... Ну, будет попытка, но у вас, кто смотрите и делаете чистки, кто защиты ставите, замок переложить нельзя на вас. Свое сумасшествие собирается переложить на вас. С подкладом явится, не знаю, какие-то травки будут возле дома, возле подъезда, в подъезде лежать. У человека рвет крышу, сумасшествие грозит ей. Какую-то, ну, наверное, скорее всего, знаете как, себя смыло все говно и пытается опять это подлить вам. Извиняюсь за мой французский. Что еще ты хочешь делать? Ну, это закрыто, понимаете? Невозможно. Даже если она на себя смыла и под ноги вам нальет, это закрыто. Что хочешь? Привязка. Привязка к семье. Вы тут можете быть ведьмочкой. Привязаться к вашей семье. Привязаться к вашему роду. Демон тут. Что демон? Сердце ваше забрать. Забрать. Здесь вот какая-то соперница, которая очень сильно желает, чтобы соперничать с вами. Здесь вы ведьма, и она ведьма. Человек, который младше вас по возрасту. Но человек знает, где вы живете. Это человек с вашего города. Это не с интернета. Но если с интернета будут, я не знаю, что там, на телефон накапать свою слюну. Ну, я не знаю, они ж там сумасшедшие, что они там делают.
как слюной истекаются, смотрят на вашу фотографию, сейчас картинка пришла, и слюну пускают. У кого-то, может быть, если это человек по интернету с вами, вы ведьма, да, привязаться к вашей родовой системе, да, вас отдать вместо себя в откуп демону, забрать вашу, слюнами исходятся, забрать вашу родовую систему. Здесь вы, если не ведьма, то вы человек харизматичный, мощный, сильный. Или у вас стоит, есть ведьма, которая за вашей спиной, которого очистит. Понимаете? Привязаться невозможно. Им сейчас там крах, хана, слюнями истекается. Не, моментально. Будет попытка скинуть на вас свое сумасшествие. Попытку будут делать демону отдать вас. Или вашего практика. Ну, знаете как? Слюнями на вашу фотографию пускают своими сумасшедшими. Здесь какая-то у вас соперница. Извиняюсь, да? Вот соперница в работе, давайте вот так скажу. Если вы практик, она младше вас по возрасту, и вы этому человеку когда-то благоволили, какие-то оказывали услуги, могли ее с того света вытащить. Запрет сейчас стоит, перекласть на вас нельзя, украсть ваше сердце нельзя. Вы больше не кролик, у вас есть ведьма, или вы сами ведьма. Привязаться к вашему роду тоже нельзя, понимаете? Слюной исходится. Знаете, как вот бешеная собака, у которой слюни все время текут. Как собаку можно узнать, что она бешеная? У нее истечение слюни идет. Так вот у вашей вот этой женщины, я сейчас смотрю, она как слюняет, что-то сидит, вашу фотографию своей слюной бешеной. Думает, что она вас укусит, что ли, боже мой. Нет, притащат. Или договорятся, или слюнями будут вас мазать фотографию вашу, ну, вы сразу исцелитесь. Или вы ведьма, или у вас есть практик, который очень мощный и сильный, который, ну, хана будет сразу ее сердцу, и вдвойне по ней удар пойдет, понимаете? Слюни здесь пускает на вашу фотографию, а слюна у женщины течет. Это когда? Когда сумасшествие и подселение, понимаете? Она и сама может быть ведьмой, которая с вами соперничает. Если она на работе у вас, то у нее были знания. Но у вас сейчас или вы сами распаковались как ведьмочка, или нашли сильного практика, который вас защищает. Короче, слюнами плюся, не плюся на фотографию вашу лей, не лей, ну, дохлый номер. И она считает себя солнцем. Нет. Сегодня будет попытка вам переложить. Если она с вами в одном городе под дом что-то притащит, если она на расстоянии с вами, то могли вы с ней работать, потом разъехаться, или практики, на практиках кто-то закусился, да? Ну, махай, не махай слюнями, лей, не лей, плюй, не плюй, получит по морде сразу в обратку. Ну-ка, хорошо, тут нельзя уже на вас это сделать, ну, немножко затянется. Ну, сейчас, 2 секунды, неожиданно просто. Карта всегда так, как что-нибудь скажут. Так, а что будет ей в обратку? Сплетница, змеища, я говорю, своим ядом думает, своими слюнями вас этот в могилу загонит. Да, этот. Что будет ей? Ну, она, по сути, черная вдова, которая и ей, и ее роду, и ее семье. Ну, убывающе все. Здесь еще, если вы мои смотрите, чески, мусульманский эгрегор стоит очень мощно на нашей защите, потому что я много читаю мусульманских молитв, и джиннов, духов, сущие я через мусульманские молитвы вытаскиваю. На арабском читаю я, ура. Потому что я мусульманка по отцовской ветке. Ну, посмотрите, что. Ну, хана, то есть она убьет еще быстрее себя и еще своих детей. Ну, отравит своим же ядом себя и своих детей. Пусть пытается, у вас есть защита. Вот это. Ой. Вот слюни прям, что-то она сидит, чертит там, да, и слюни прям у нее текут. Но это уже, мои дорогие, это уже сумасшествие, реально. Ее в психбольницу надо и как бешеной собаке уколы делать от бешенства. Изолировать от общества. И это соперница в работе, хоть девочки, хоть мальчики. Так, розовая, что тут у вас? Зеленая, рассмешили.
Что сегодня, что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Хорошая защита. Хорошая защита. Манипулировать вами и вашей судьбой у кого-то тут не получается. У вас сейчас очень мощненькая защита. Плюс защита на якоре, крепенько так. Манипулировать вашей судьбой, ну, никак не получается. Здесь кто-то вашей судьбы все время хочет. Перо, да, и книга. Переписать вашу судьбу, манипуляции сделать с вашей судьбой. Подмен судьбы, подмен рода невозможно. А кто тут такой борзый? Сегодня очередная будет попытаться вашей родовой программой. Подмен рода, подмен рода здесь. Подмен судьбы. Кто это будет пытаться? Ну, сразу говорят, защита мощная. Человек, с которым у вас разошлись дороги. Человек как привидение, который за вами таскается. Очень хочется ваших денег. Все время, знаете, как будто зырит, как с фонариком за вами бегает. Сколько вы высвечивает, высматривает, что вы там купили, что вы там... Здесь человек как-то видит вас. Кто ты? Делает бесконечные ритуалы. Человек прям зырит, что вы купили. Что у вас новенького появилось. Прям наблюдение за вами ведут. Как привидение таскается из прошлого. Кто ты? Человек под маской, в башке затмение. Соперница здесь. Еще одна соперница, с которой у вас когда-то были какие-то разговоры. А что за разговоры? Что у вас сейчас защита, говорю же, мощная защита, руническая защита. Ваша судьба защищена, ваш род защищен. Очень мощно здесь и сейчас. В яве вы защищены очень мощно. Делает какие-то ритуалы. Человек как привидение за вами таскается. Каждую монетку вашу читает. Она как-то видит вас. В башке у нее есть затмение. И еще кто-то есть рядом с ней. Она как под маской. Или же вы ее еще не распознали. Есть вражина, которую вы не распознали. Она еще под маской может быть. Или у вашей соперницы есть еще помощник. Сейчас поймем. Так, кто-то смотрящему человеку. Ну, опять тут сумасшествие. Весна началась, крыша едет. Подарочком сумасшествие. Хранители от человека отвернулись. Вы вот когда-то вот эту соперницу, опять же, как-то пригрели, понимаете? Как-то пригрели, как-то ей, ну, помогали в жизни, как-то опекали ее. Сейчас ей подарок, опять же, женщина какая-то. Хранители отвернулись. Это, ну, весна, обострение идет, сумасшествие идет. Попытка манипулировать вашей судьбой будет опять. Сама вас боится до смерти. Вторая чакра у нее больная. Читает какие-то заговоры. Очень хочет, чтобы вы там под поезд подпали, под машину попали. Здесь это соперница, которая желает вам прям, чтобы вы где-то под машину, под поезд попали. Паучиха, но человек из соцсетей. Потому что паутина, да? Какие-то черные заговоры на вас читает. В спину вам бить пытается. Злобная сука. Делала на вас вольты. Ну вы все это отжигаете. Вы, может быть, даже до конца не знаете, кто она. Кто она? Человек из соцсетей, который за вами зырит, за каждая ваша копейка, сколько... Знаете, если вы известный человек, блогер, или вы таролог, или вы еще кто-то, да, известный журналист, я не знаю, или как-то у вас есть страничка в соцсетях, соперница это за вами зырит, и она под маской, вы, или она под другим именем, ником вам пишет, да, но с ней когда-то у вас были разговоры, телефонные разговоры. Очень злая, делала на вас вольты, очень хочет, чтобы вы на тот свет отправились. Вашей судьбы здесь хочет человек. Ну, я же говорю, весна, обострение. Сегодня будет какая-то соперница, которая зырит за вами в соцсетях. Начитки постоянно делает на вас, каждую копейку. Если у вас подписчики прибавляются, она каждого подписчика считает. Если считает, сколько там... Ой, сколько там у вас посмотрело какое-то, знаете,
сколько посмотрело ваш расклад, или сколько людей посмотрело ваш какой-то, ну, репортаж, да. Вы здесь какой-то известный человек, и у вас есть в соцсетях есть, как бы это, вы обозначены в соцсетях, то есть вы или периодически, или постоянно что-то снимаете, скидываете, люди это смотрят. Вот считают каждую вашу копейку. Когда-то у вас с ней были какие-то разговоры по телефону. Но это не очень близкий человек, это далекий человек, ну, злая как сука. Человек под маской, вы до конца ее не понимаете. Сегодня выйдет этот человек, поймете, кто это. Но она за вами следит каждый день четко и ясно. Может под другими никами вам писать. Вы ее можете знать под другим именем, она вам под другим именем. Желает вам смерти, неудачи и хочет жить вашей жизнью. Какая-то чеканутая очередная. Вы ее до конца не знаете. Сегодня она выявится. После расклада вы поймете, кто это. Человек считает каждую вашу копейку, человек считает каждого вашего подписчика ненормальная, которая с вами соперничает. Ну, у вас защита хорошая, попытка будет сделать подмену судьбу, у нее есть еще помощница, человек с интернета. А ну-ка, а что она на вас закусилась? 2 секунды еще. Сегодня длинно что-то получается. Что она закусилась на вас? Проклятие, предупреждение. Здесь, знаете, может быть, когда-то у вас какой-то подружбайкой было общение. Общение было у вас, вы с ней дружили. Это подружка, которая сейчас вам под другими никами пишет. Когда-то вы с ней рассорились, человек причинил вам боль. И вы это когда почувствуете, знаете, года 4, года 4, кто-то 4, кто-то 5 лет назад, вы поняли, вы этому человеку однозначно помогали. Женщина может быть младше вас по возрасту, и вы ей сказали, я тебя не... Вот здесь вы что-то ей предрекли, вы сказали, что не прощу. Была ваша помощь, руку помощи давали этому человеку. А человек сел на вашу голову, она здесь подмен вашему роду делала неоднократно. И вы какое-то проклятие сказали в ее адрес. Да, и она вам что-то там угрожала. Года 4 назад у вас могла быть ссора человек, с которым вы когда-то дружили. Позже по телефону, когда вы поняли, что она вам враг, вы ей помогали очень сильно. И года 4 назад у вас скандал был по телефону. У кого-то 4 года, у кого-то, может, 4 месяца назад. И вы с ней поругались. И она за вами зырит везде по телефону, каждую копейку вашу считает. Вот такая сучка очередная будет пытаться у вас подмен жизни, подмен судьбы. Начитки делает чернокнижные, чтобы вы там попали в аварию. Ну, а ну-ка. Что-то, коротко не получается. Что получится? За то, что она вам желает смерти. Здесь желает конкретно вашей смерти, желает встать на ваше место и зарабатывать такие деньги, как зарабатываете вы. Подруга, но она еще и как-то с работы с вами. Что получишь ты при попытке? Ну, сумасшествие опять, да? Вы очищаетесь, кратненько сделать нельзя, через посылы, переклады, через деньги. Деньги какие-то пытается вам отправить. Жадная, знаете, на деньги начитку, может быть, как вам на карту что-то деньги пытается скинуть, чтобы подвязаться. Она бывший друг. Что получишь ты? Бумеранг. Когда-то она не только к вам лезла, но и к детям к вашим в родовую. Предчувствие у нее, что морда лица ее, там что-то развал личности у нее идет. В дом ее тупики, закрытие, горит в аду. И пришла сила, которая за вас ее наказывает. Здесь человек, которому вы помогли. Вот у меня пришла в голову, да, вот вы сейчас вспомните. Например, вот я кого сейчас поняла, да. Когда-то эта женщина, у нее 2 детей и плюс еще 6 или 7 племянников. И им нечего было кушать. Я в свое время этих людей клич кинула, да. Меня в моем городе очень уважают. И я обратилась к Муле. Сказала, что вот такая семья, там у нее 2 этих 7, 9 детей, которые голодные. Ее дочка 2-летняя
Лапшу, когда принесли мы еду, вот те люди, которые уважали меня, они им всю зиму их кормили. То есть благотворительность, да, вот возьмите, мясо принесли, все это при мне было, мула приехал, все приехали. Как так сейчас дети голодают? И когда вот брикет лапши, я уже не раз рассказывала, лапша вот, да, китайская просто, не брикет лапши. Ребенок 2-летний ее кушал, сырую лапшу. Мужчины и женщины, все мы плакали, что это голодный ребенок. Вот у меня вот такая сука успокоиться никак не может. То есть вы здесь для этого человека сделали много. Не только ей и ее детям. Сейчас сила мстит за вас, потому что твари с твари, которым помогаешь, не даешь им умереть вместе с детьми, они тебе потом желают твоего всего. Вот здесь у вас такой же человек. Просто я всегда на своем примере. Будет попытка, ну, получит от сил, в аду гореть будет вместе со всем своим родом. Вот есть такие подлые. Просто я всегда на своем примере люблю рассказывать. Ну, как я могу про кого-то говорить, когда я должна говорить на своем примере. Вот такой я человек. Так, здесь пытается какой-то поток вам заморозить, чтобы вы делали неправильный выбор. Здесь женщина какая-то мнит себе княгиня, женщина глазливая. Женщина может быть старше вас по возрасту. Пытается заморозить вам поток к общению с Богом. Здесь вы у меня фиолетовый, всегда выходите практиком. Женщина, которая старше по возрасту, очень глазливая, очень завистливая, завидует вам, вашему потоку с Богом. Здесь у вас соединение с Богом есть. Может быть, вы намоленный человек, да? Пытается перекрыть вам поток, который идет вам божественной энергии. Глазливая, страшно. Что ты хочешь? Заикарить. Ну, опять денег ваших хотят, понимаете? Все думают, что вы тут миллионы. Как привидение из прошлого таскается. Может быть, женщина даже из вашей семьи, да? У кого-то это могут быть тетки, у кого-то это могут быть свекровки, у кого-то могут быть заловки. Или какие-то сестры двоюродные, ваши или вашего мужчины. Что ты хочешь, я спрашиваю? Замок закрыто. Ничего не может она сделать, не сглазить вас сейчас. Привидения к вам какие-то послать, которые, чтобы... Вот человек здесь... У кого-то заловки, у кого-то бывшие жены, если мальчики смотрите. Очень нехорошая женщина была. Если у вас мальчики смотрите, то это может быть и теща. У девочек это могут быть свекровки или заловки, или даже у кого-то ваши тетки. Сейчас закрыта возможность, как привидения к вам подсылать нельзя. Поднимали какие-то привидения, разрушали вашу семью, жили на вашей энергии сердечной чакры. Закрыто, невозможно к вам прицепиться. Когда она вас глазит, получает в глаз сама себе. Ну тут дьявол, ведьма. Тут ваша ведьма поднимала, или вы, ведьмочки, вы подняли очень могущественную силу. Читали заговоры, вы исцелились. Здесь вот эти люди могли вас отдавать в водку к демоническим силам, чтобы для себя взять успех, удачу, богатство и процветание. Эти люди могут быть с вашей семьи. Это могут быть как семья вашего супруга, свекровки, заловки и их семейства. Это могут быть также тещи, ваши бывшие и их семейства. Это могут быть и еще и ваши родственники, могут быть и тетки. У этой женщины сейчас больное сердце. Когда-то вас отдавали в откуп, чтобы, вот, например, один человек из рода забрал всю силу, да, родовую, на себя перетянул на своих детей. А все остальные нищенствуют, без дома, где попало, живут, кое-как мучаются. Потому что были отданы в откуп. А одна, которая себя тут величает, для нее все, у них дома, 1000 домов, у их детей все есть, а остальные выживают. Вот здесь кто-то из рода вашего партнера, партнерши или же ваши собственные. Здесь нельзя сейчас, вы исцелились от демонической сущности. Вот кто тут смотрит, скорее всего, я девочкам снимала родовые программы. Договора, которые заключались на вас и на ваш род, и на вашу семью, мы с вами снимали. Это сейчас не может вам бить в спину, это сейчас исцеляется. Женщина из рода, та же заловка, та же тетка, с больным сейчас сердцем,
Сглазить вас не получается. А то они глазили вас, то они вас, денег ваших хочется, поток заморозить хочется ваш. Ну ничего не получается. Сегодня такая родственница будет пытаться вам заморозить поток от Бога, да. Вы или намоленный человек, или к вам хорошо очень сила с вами реагирует. Ну, женщина изначально делает неправильный вывод, что вообще лезет к вам, понимаете? Вообще неправильный выбор. Если это даже бывшая семья вашего партнера или вашей партнерши, или же еще хуже ваши, да? Кстати, тут у кого-то может быть еще и мачеха. То есть нападать на своих, тех, кто в твоем родовом древе, это вообще последнее дело. Что будет при попытке перекрыть вам поток с Богом? Ну, во-первых, закрыто все. Через паутину, да, через интернет что-то будет, иллюзии. Ну, они в иллюзиях находятся, эгоисты. Еще раз говорю, нападать на свой род, кому-то вы можете быть как ребенок. У кого-то даже может быть собственная мать. У кого-то собственная мать даже. На кровников нападать последнее дело. Или тетка, которая является вам крестной, тоже она. Заблокируется время, вы моментально почиститесь, им карма. И карма причем запечатается, и запечатается на ее, вот это, если это заловка, да, будет щемиться к вам, перекрывать вам. Вы сразу мгновенно очищаете, у вас хорошая тут защита, мгновенно вас очистит. Карма прилетит ее дочке и женщинам рода заловки, да, или свекровки. Если, мальчики, вы смотрите, если ваша бывшая тут со своей семьей, ее родовая программа, женская ветка, карма, и запечатают вообще их род. Закроется нахер, никто не откроет. Если это ваши тетки или крестные, ее дети, ее род, то есть ее дочка, ее внуки будут полностью запечатаны и закрыты. Закроется родовая программа по женской ветке. Потому что на кровников, если это мачеха со своими детьми, то же самое будет карма и запечатается. Вы с этими людьми боретесь, вы знаете кто. Здесь кровник на кровника прет. Полностью запечатается. Все, невозможно это. Но попытка будет перекрыть вам родовую связь с Богом. И тогда им хана. Тогда Бог перекроет им вообще родовую ветку. Ну, умники же, говорю, весеннее обострение, с ума сходят, слюней исходят. Вот такой был расклад. Кому нравится, ставим лайки, подписываемся на мой канал. Амира Таро, Амира Сакральные Знания. Ценю, люблю и уважаю всех. Пока-пока.